Над горами стелился туман, расползаясь, будто тяжелое одеяло. Маленькая деревушка стояла на грани исчезновения, последние семьи покидали ее после серии странных исчезновений и пугающих историй, которые старики шептали у костра. Оставались только те, кому бежать было некуда, и те, кто решил спрятаться от мира. Среди них была и молодая вдова по имени Аделина. Она не была родом из этих мест. Когда муж погиб в аварии на трассе, жизнь рухнула, словно карточный домик. Город стал душить ее, каждый угол напоминал о нем, каждый звук магнитофона вспоминался голосом мужа, каждая чашка кофе казалась недопитой им. Поэтому она продала квартиру и купила заброшенный каменный дом в старой деревне, далеко от людей, шума, забот, прошлого. Дом был построен на рубеже веков, и местные называли его «серым убежищем». Толстые стены, узкие окна, сама атмосфера, все казалось холодным, суровым, беспристрастным. Но именно это Аделине и было нужно, место, где никто не знал ее боли, где тишина не ломала сердце, а лечила его. Первое время она лишь убиралась. Пыль была повсюду, в щелях пола, между камнями стен, даже в шкафах, в которых не было вещей. Словно дом ждал ее, копил веками истории и секреты. Особенно камин в зале. Он был огромным, старинным, облицованным темным камнем, внутри которого скапливались десятки лет сажи. Аделина планировала топить его зимними ночами, это было единственным источником тепла в доме. Однажды вечером, вооружившись ведром, щеткой и фонарем, она решила наконец очистить камин. Встав на колени, она начала выгребать старые угли, рассыпавшийся кирпич, пепел. Чем глубже она проникала внутрь, тем больше замечала неровности на задней стенке. Будто камень был установлен поверх чего-то. Луч фонарика пробежал по поверхности, и Аделина резко отдернула руку. Под толстым слоем копоти виднелось что-то круглое, похожее на гладкую поверхность. Она потерла посильнее, и вдруг, из-под сажи на нее посмотрело лицо. Не настоящее, каменная, маска, но настолько тонкая, настолько детализированная, что на секунду Аделина отпрянула, ударившись спиной о половине. Лицо, словно живое, с закрытыми глазами, с приподнятыми уголками губ, будто человек спал. Скульптура была встроена прямо в заднюю стенку камина. Спрятанная, скрытая, невидимая без тщательной очистки. Она замерла, ее сердце билось, как сумасшедшее. Кто мог спрятать лицо в камине? Зачем? И почему оно выглядит таким мирным? На следующий день она пошла к старосте деревни, последнему, кто помнил прежних владельцев дома. Староста жил в маленьком деревянном домике, окруженном высохшими яблонями, и, увидев Аделину, нахмурился, будто ждал ее визита. «Я нашла странную вещь в камине», — сказала она, — каменное лицо. Как будто его спрятали. Староста побледнел и долго молчал. «Что вы знаете о предыдущих хозяевах?» — спросила Аделина. «Знаю достаточно, чтобы сказать вам, не трогайте то, что спрятано», — произнес старик хриплым голосом, лицо принадлежит тем временам, о которых лучше молчать. Но Аделина не собиралась отступать. Вечером, вернувшись в дом, она решила осмотреть камин внимательнее. Она принесла перчатки, фонарь, даже нож, чтобы отковырнуть выступающие камни. Пальцы дрожали, от холода или предчувствия, она не знала. Когда она снова коснулась каменного лица, ей показалось, что оно стало теплее. Дефис. Спустя час работы она обнаружила, что маска держится не на растворе. Ее можно было вытащить, просто приложив усилия. После нескольких попыток маска поддалась, и Аделина бережно опустила ее наполовину. За ней открылась небольшая ниша, а внутри – сверток, обмотанный тканью. Ткань тут же расползлась от старости. Внутри лежал дневник, потрескавшийся, почерневший, но его страницы еще можно было читать. На первой записи стояло имя. Марен Вальд, 1898 год. Аделина села у камина. Ночь густела, ветер стучал ставнями, но она уже не чувствовала ни холода, ни страха. Только любопытство. Она открыла первую страницу и прочитала. «Если ты держишь это, значит, Дон снова принял кого-то. Я заперу маску, чтобы печать не развеялась. Но если лицо будет найдено и снято, прошлое выйдет наружу». Аделина невольно вздохнула. Похоже, она сняла что-то, что не должно было быть найдено. Она продолжила чтение. «Я был последним из тех, кто видел ее.
Женщину с лицом, будто высеченным из камня, слишком прекрасным, чтобы быть живым. Она приходила в деревню только ночью. Люди боялись ее, и не зря. Говорят, она могла остановить дыхание одним взглядом. Но я видел в ее глазах не зло, а отчаяние. Страница дрожала в руках Аделины. Когда дом начал рушиться от старости, мы спрятали ее маску в камине. Это печать. Пока она скрыта, никто не увидит ее настоящего лица. Аделина закрыла дневник. Ее сердце колотилось. О ком писал Марен? Что за женщина? Почему ее лицо запечатали? В ту ночь Аделине снился странный сон. Она шла по дому, но камин был не пустым, а ярко горел. Перед ним стояла женщина в длинном сером платье. Она медленно поворачивалась, но в тот момент, когда Аделина могла увидеть ее лицо, она проснулась. С криком «Дефис». Утром она решила вернуться к дневнику. Нужно было понять, что происходило в этом доме. Почему маску запечатали, и кто скрывал свое лицо. Но когда она подошла к камину, маска лежала не там, где она ее оставила. Она стояла у стены, прямо у входа в заливе, и была повернута лицом к двери. Аделина закричала и отступила. Она была одна в доме, двери на ночь закрыты. Никто не мог войти, никто не мог тронуть маску. Она схватила дневник. Последняя запись, на которую она добралась вчера, была далеко не последней. Ниже было дописано: если она начнет двигаться, не смотри ей в глаза. А Аделина уже смотрела. Маска была прекрасной, обманчива, губы чуть изогнуты, веки опущены. Но чем дольше она смотрела, тем сильнее чувствовала, что маска наблюдает в ответ. Дом вдруг стал казаться холодным, воздух густым, а тени на стенах слишком живыми. И все это только начало. Дефис. Часть 2, 1600 слов. Аделина забаррикадировала маску в шкафу, подперев дверцу стулом. Это казалось глупым, как можно запереть камень. Но ее руки дрожали, грудь сжимала. Она боялась выйти даже на кухню, казалось, дом дышит вместе с ней. Она снова открыла дневник. Страница за страницей, история становилась все страшнее. Марен писал, ее звали Лера, никто не знал, откуда она пришла. Она не старалась скрываться, но и не старалась быть замеченной. Люди говорили, что она не чувствует боли, холода, страха. Смотрит на мир, будто снаружи него. Но когда она приходила ко мне, в ее глазах был свет. Живой, человеческий. И я влюбился. Аделина судорожно перевернула страницу, но я понял ее тайну слишком поздно. Ее красота была маской. Настоящее ее лицо было тем, что я увидел в ночь, когда захотел узнать правду. Она предупредила: не смотри. Но любовь часто глупа. Я нарушил ее просьбу. Следующие строки были дрожащими. Теперь я знаю, ее взгляда боятся не потому, что он убивает. Он показывает правду, полную, безжалостную. И если человек не готов принять себя, он не выдержит. Аделина остановилась. Ее пальцы сжали края страницы. Она ушла, исчезла в ту же ночь. Я думал, все кончено. Но дом, в котором она жила, стал другим. Словно он сохранил ее след. Раковины помнят шум моря, так и стены помнят тех, кто в них был. Иногда мне казалось, что я слышу ее голос. Иногда видел тень рядом с камином. В этот момент раздался звук. Глухой, скрежещущий, со стороны шкафа, где Аделина заперла маску. Она резко поднялась. Дверца качнулась. Раз, и снова стук. Как будто кто-то изнутри пытался выбраться. Аделина попятилась, уронив дневник. Шкаф дрожал сильнее. Она бросилась к выходу из комнаты, но в тот момент, когда рука коснулась дверной ручки, звук прекратился. Тишина, долгая, зловещая. Она заставила себя подойти к шкафу. Стул все еще был на месте. Дверца закрыта, ничего не двигалось. Но внутри было пусто, маска исчезла. Дефис. Аделина не знала, сколько прошло времени. Она стояла посреди комнаты, слушала собственное дыхание. Потом рывком схватила телефон. Слишком страшно, слишком странно, нужно уехать, немедленно. Но когда она подошла к двери дома, ключ повернулся в замке, но дверь не открылась. Словно удерживаемая изнутри, словно дом не хотел ее отпускать. Аделина бросилась к окну, но рама словно приросла к стене. Она вернулась в зал и отпрянула. Маска стояла на каминной полке и смотрела прямо на нее. Дефис.
Она понимала, нужно дочитать дневник. В этих страницах – объяснение, инструкция, выход. Она нашла его под столом, подняла, быстро пролистав до следующей записи. Дом стал ловушкой, для нее и для тех, кто найдет маску. Я попытался разрушить камин, но камень срастался заново. Пытался сжечь дневник, огонь угасал. Пытался уйти, дверь не открывалась. Дом держал меня. Аделина почувствовала холод по спине. Я понял одно, не дом держит меня, а она. Не по злобе, не по мести. Она пытается показать правду. Следующие строки были написаны позже, другим почерком. Я устал. Я видел свое истинное лицо. И не смог его принять. Последняя фраза. Если дом выбрал тебя, он покажет то, от чего ты бежишь. Аделина закрыла дневник. Ее дыхание стало тяжелым. Сердце, будто сжали пальцами. Она понимала, что дом ее выбрал. Но за что? За потерю, за боль, за то, что она избегала воспоминаний о муже, убежала от прошлого. В этот момент она услышала дыхание. Чужое, тихое, прямо за спиной. Аделина медленно повернулась. Женщина стояла у камина. Та самая, в сером платье, с длинными волосами, с гладкими чертами лица. Но ее лицо было не маской, оно было живым, тихим, печальным. «Ты, Лиара», – прошептала Аделина. Женщина не ответила, но подняла руку и указала на маску. Адель поняла, ей нужно надеть ее. Или посмотреть на истинное лицо женщины. Выбор был мучительным, но Лиара лишь кивнула. Аделина дрожащими руками взяла маску. Она была теплой, почти живой. Когда Аделина поднесла ее к лицу, она почувствовала, будто камень мягчает. И в этот момент увидела истинное лицо Лиоры. Не страшное, грустное, человеческое, полное боли и истины. Правда ударила, как молния. Она увидела свое прошлое, смерть мужа, чувство вины, страх, одиночество. Все, что она прятала. Все, от чего бежала. Все, что ломало ее изнутри. Аделина закричала, но в то же время почувствовала освобождение. Слезы текли по ее лицу, но сердце стало легче. Дефис. Когда она очнулась, камин был пуст. Маска исчезла, Лиара исчезла, и дверь дома была открыта. В дневнике появилась новая, последняя запись, ее собственной рукой, хотя она этого не помнила. Я увидела правду, и дом отпустил меня. Аделина вышла на улицу. Туман рассеялся, солнце поднималось над горами, и впервые за долгое время она могла дышать свободно. Каменный дом стоял позади нее, тихий, спокойный. И казалось, он улыбался.